Раньше здесь был прекрасный пляж, но эти люди решили восстановить приросшийся из реки поток воды и уничтожить этот пляж. Они вырыли яму глубиной в пару метров, и вода мгновенно начала впадать в море. Из-за разной плотности воды образовались волны, но жители не растерялись и сразу начали серфить по образовавшимся волнам. Теперь тут нет перехода, и пляж полностью разрушен. Молодцы!